эра вот таких вот больших масштабных событий. Компания начинает, да, уже выходить в народ, можно сказать, немножечко под другим форматом. Для чего компании TerraSoft все-таки объединять вот таких спикеров? Социальная миссия. У каждой компании есть своя социальная миссия. Это наша социальная миссия. Мы считаем, что наша миссия состоит в том, чтобы помогать людям ускоряться, потому что, ну и правда, в эту эпоху не сильно просто жить, люди адаптируются, подстраиваются, как успевать. И мы считаем, что социальная миссия нашей компании как раз помогать и обучать людей, как работать со своим временем, со своей жизнью вот в условиях таких потрясающих ускорений, которые происходят вокруг. Однозначно, это мероприятие просто шикарно. Здесь очень крутые спикеры, здесь люди, которые практики, которые достигли многого, и нам было очень интересно наблюдать. Как часто будут такие подобные мероприятия? Раз в год. Раз в год. Да. Чаще будут? Это же бесплатное мероприятие. Это же это тяжело, такая, да. Да, это же наша такая миссионерская деятельность, бесплатное мероприятие для всех интересующихся темой ускорение, чтобы послушать, обучиться, где-то вдохновиться и так далее. Поэтому раз в год мы проводим это мероприятие. В Киеве это, кстати, второе мероприятие. TerraSoft проводил первое мероприятие год назад в июне, и я могу пообещать, что в следующем году в июне опять будет такое же мероприятие. А вообще всего у нас 15 мероприятий в год. 15 мероприятий во всех городах мира. То есть Киев – это один из городов, а помимо Киева, вот мы были, в начале года мы были в Тель-Авив, потом мы работали в Дубае, потом работали Бостон в мае, сейчас Киев, дальше будет Джакарта, Индонезия. То есть вот 15 городов в мире мы выбираем и проводим вот такие мероприятия в 15 городах. Где из всех вот городов самая, возможно, теплая, яркая публика? Слушайте, ну теплая, конечно, здесь. Потому что это дом. Ну, конечно, да. Конечно, самая приятная и теплая, и такая добрая атмосфера, конечно, в Киеве. Скажите, здесь есть ваши партнеры, здесь есть огромное количество компаний, которые вас поддержало. Возможно, нас будут смотреть другие какие-то компании, которые тоже захотят поучаствовать, которые захотят внести ценность. Это было бы классно. Это реально? Вот что им нужно сделать? Подать заявку, я не знаю, вам в Фейсбуке написать, Слушайте, сделать перепосты последних ваших публикаций. Слушайте, можно и мне в Фейсбуке написать. Но на самом деле мы, правда, в восторге от того, какое количество партнеров подключилось в этом году в поддержку этого мероприятия. Получилось, что общее количество партнерских организаций, порядка 40-50 организаций, поддержали кто как хотел, мог, там, не знаю, продукции своей, финансово, потому что, конечно, собрать, у нас совокупно билетов зарегистрировано больше 6 тысяч человек совокупно, да, но в одну минуту времени здесь находится где-то 3000 человек. Конечно, это все организовать, это непростая задача, поэтому мы очень благодарны партнерам, которые нас поддерживают. Если затронуть тему вот правительства, да, сейчас компании решают социальные проекты намного ярче, интереснее, эффективнее, чем правительство. Что вы по этому поводу думаете? Или вы вообще абстрагированы от этого? Не на 100%, на 1000% от этого вопроса. Мы делаем наше дело и стараемся... Для себя? Нет, не для себя. Мы делаем это дело для людей, потому что мы верим в то, что продукт, который мы производим, он очень полезен людям. И когда у нас есть возможность сделать еще такие социальные проекты, как этот форум, мы инвестируем в эти социальные проекты. У нас нету вообще никаких связей с правительством, у нас нет лоббистов, у нас, вообще... То есть я вообще не знаю, что там происходит. Супер. Вот это наши настоящие компании, которые очень прогрессивные. Последний вопрос. Молодежь, да, она вся на старте, она волнуется, кто-то собирается уезжать, кто-то не собирается уезжать, кто-то там что-то переживает. Здесь вы собрали тех, кто действительно полностью self-made, то есть себя создали с нуля. Что вы общаетесь с огромным количеством успешных людей. Вот что вы можете дать, каких-то несколько советов для того, чтобы идти к своей мечте, к своей цели и не уезжать с Украины, а только создавать качественный продукт и расширяться? Слушайте, во-первых, у меня есть такая уверенность, что реализовать свой потенциал можно совершенно где угодно. То есть нету большой привязки к географии, где ты находишься для реализации потенциала. Это первый момент. Второй момент – это, конечно, нужно много смелости, да, для того, чтобы не бояться, не течь по течению, а искать свой путь, находить себя, но нужна такая какая-то смелость, наверное, определенная смелость – это самое правильное выражение. И третье, вот мы все-таки форум на тему ускорения. Вот ты когда набираешь это ускорение, ты мчишься вперед, будет миллион ошибок.
Я не знаю, я всегда говорю, что моя личная статистика, там, на 10 удач приходится 90 ошибок, 90 проблем там, и 10 удач. Ну вот так оно будет. Но ты когда бежишь, ты когда гонишь, да, даже если где-то ты пошел не в том направлении, ты все равно на этой скорости потом можешь повернуть и двинуться в правильном направлении. Мне кажется, что это тоже очень важно, набирать эту скорость и стараться ее не сбавлять. Для этого нужна сила воли, такой определенный бойцовский характер, и поэтому всей молодежи желаю бойцовского характера и силы воли. Спасибо вам за такие мероприятия и за такую искренность. Спасибо. Спасибо вам.